Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Лиса, заяц и петух. Русская сказка. Жили-были лиса да заяц. У лисицы была избенка ледяная, а у зайчика лубиная. Пришла весна красна. У лисицы избенка растаяла, а у зайчика стоит по-старому. Лиса попросилась у зайчика погреться, да зайчика-то и выгнала. Идет дорогой зайчик, да плачет, а навстречу ему собаки. Тяв-тяв-тяв. Про что, зайчик, плачешь? А зайчик говорит: отстаньте, собаки, как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне, да меня и выгнала. Не плачь, зайчик, говорят собаки, мы ее выгоним. Нет, не выгоните. Нет, выгоним. Подошли к избенке. Тяв-тяв-тяв, поди, лиса, вон. Она им с печи: как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Собаки испугались и ушли. Зайчик опять идет да плачет. Ему навстречу медведь. О чем, зайчик, плачешь? А зайчик и говорит: отстань, медведь, как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне в гости, да меня и выгнала. Не плачь, зайчик, говорит медведь, я ее выгоню. Нет, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. И ты не выгонишь. Нет, выгоню. Пошли гнать. Поди, лиса, вон. А она с печи: как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Медведь испугался и ушел. Идет опять зайчик, да плачет. А ему навстречу бык. Про что, зайчик, плачешь? Отстань, бык, как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне, да меня и выгнала. Пойдем, я ее выгоню. Нет, бык, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. Медведь гнал, не выгнал. И ты не выгонишь. Нет, выгоню. Подошли к избенке. Поди, лиса, вон. А она с печи: как выскочу, как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Бык испугался и ушел. Идет опять зайчик да плачет, а ему навстречу петух с косой. Кук-ка-ре-ку, о чем, зайчик, плачешь? Отстань, петух, как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне в гости, да меня и выгнала. Пойдем, я ее выгоню. Нет, не выгонишь. Собаки гнали, не выгнали. Медведь гнал, не выгнал. Бык гнал, не выгнал. И ты не выгонишь. Нет, выгоню. Подошли к избенке. Кук-ка-ре-ку, несу косу на плечи, хочу лису посечи, поди, лиса, вон. Она услыхала, испугалась, говорит: одеваюсь. Петух опять: кук-ка-ре-ку, несу косу на плечи, хочу лису посечи, поди, лиса, вон. Она и говорит: шубу одеваю. Петух в третий раз: кук-ка-ре-ку, несу косу на плечи, хочу лису посечи, поди, лиса, вон. Лисица выбежала, он ее зарубил косой-то и стал с зайчиком жить да поживать, да добра наживать. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.